Дя, зараз ми знаходимося біля церкви Різдва Христового, де в ці хвилини відбувається служиться Україна божественна україно грузинська літургія за воїнами за грузинами, які захищали та полягли на на боях на Донбасі. мною зараз знаходиться лідер -комбат Україно. Вибачте, комбат у легіону в Україні, мамука Мамула Швілі. Зараз ми з ним побалакаємо та дізнаємося його ставлення до війни. Тож, господин мамука, скажіть, ну навірно, саме головне, чому грузини воюють за Україну? Це ну, не чужда для нас страна. По первую хавторих українці. Во время 90-х годов агрессии России против Грузии участвовали в боевых действиях и очень нам помогли. Они спасли очень много мирных жителей. И мы, так сказать, хотим отхватить Украину тем же добром, что они сделали для Грузии. Это была основа для того, чтобы помогать Украине. И плюс мы очень любим эту страну. Сегодня будут еще награждать волонтеров и рузинов. Расскажите более подробно об этом. Сегодня будут награждать и грузинов, и украинцев, которые помогают грузинскому легиону. Это очень-очень важные и очень любимые нам люди. Это люди, которые, в принципе, за эти 10 месяцев помогали нам выживать здесь. Вот. Здесь приехавшие волонтеры из Грузии, которые помогали нам из Грузии, и украинцы, которые помогают нам здесь. Я хочу всех отблагодарить сегодня и сказать большое спасибо, что они с нами. Скажите ваше мнение по поводу минских переговоров, которые были подписаны, будет ли они соблюдаться, не будут? Это политический аспект, но я хочу сказать, что Россия никогда не соблюдала соглашений каких-либо. Так что я думаю, она не будет соблюдать этих данных соглашений. Так что я думаю, Украина должна еще более и лучше подготовиться к еще интенсивной войне с Россией. Это война России и Украины, так что да, будем называть ее своим именем. Будет еще агрессия России, я хочу сказать. Ну и, наверное, последний вопрос. Скажите, на ваш взгляд, чем, что может быть сделать Украина для того, чтобы победить в этой войне? Во-первых, вся Украина должна консолидироваться и должна, должны консолидироваться все батальоны. І, в принципі, я думаю, буде дуже легко побідіть такого коварного врага, тому що у них немає ідеї, за що вони воюють. Ми воюємо за Україну, і Ми знаємо, за що ми воюємо. Дякую вам большое. Нагадаю, студія зараз. Ми очікуємо буквально з хвилини, хвилину має прибути експрезидент Грузії Михайло Сакашвілі та заступник міністра внутрішніх справ України Гуладзе. Ми зараз тут перебуваємо та будемо, та очікуємо на них студія.